сегодня мы будем рисовать с Настей цветочек с моей подружкой. Цветок называется Сиден поэтому давайте мы будем дальше показывать, что рисовать простой кружочек, как у обычного цветочка. Дальше нужно вообще обычный цветок нарисовать, но с такими лепестками. Настя сейчас дорисует, и мы продолжим дальше. если будем делать треугольники, домики, мы продолжим поплавать. Теперь нужно сделать большие треугольники между этими треугольниками. Здесь все-таки треугольники между этими треугольниками. Как все будет Я Обратите внимание, это мой балл на пике. Теперь еще раз треугольники между этими треугольниками. И да, ребята, не переживайте, это последний раз. Okay. Вот это все. Ну, теперь нужно нарисовать столбу, сторб, О, боже. Нужно нарисовать... рисовать по вашему признанию как хотите. Резонтема у нас получилась Все лайки, подписывайтесь на канал И пишите комменты Мы вас любим и целуем Пока-пока